И у нас в гостях Евген Кушма, коммерческий директор KVNR. Доброго рада. Доброго ранка. Хотелось с вами поговорить, ж про электрику. Значит, все пометают, что взрастают, и за последний час когда будет наступное взрастание цен. Следующее повышение цен будет уже с 1 марта. С 1 марта Да. А это будет на сколько процентов повышения? Ну, в среднем где-то на 20 процентов по каждой зоне идет повышение тарифов. И, и сколько эти повышения будут продолжаться? Ну, если так, раз в полгода на 20 процентов, это же... Следующее повышение уже в сентябре. Это и... Тоже да. будет район 20 Да, примерно так же. И в следующем году так. Также будет еще несколько А почему, а почему происходит эти повышения? Эти повышения обусловлены тем, что тариф нужно поднимать до экономически обоснованного уровня. И еще в прошлом году национальный регулятор принял постановление 220, в котором было зафиксировано несколько этапов повышения цены для mm -hmm. того, чтобы цена на электроэнергию соответствовала экономически обоснованной стоимости. А раньше не соответствовали, соответственно, Киевэнерго работал в убыток, получается? А, нет, дело в том, что раньше не только Киевэнерго, а все энергопоставляющие организации, они ведь предоставляют электроэнергию населению mm -hmm. по тому тарифу, который утверждают. Государство да. В данном случае регулятор. Угу. А вот, но поскольку он не был экономически ранее обоснован, электроэнергия для населения была недорогая, государство датировало энергопоставляющие компании и, скажем так, компенсировало а, ага. а разницу. Ну, это, чтобы верно. разобраться с ценами. И сейчас регулятор не датирует? Сейчас, не датирует. сейчас нет. По-прежнему еще есть определенная как бы, система дотации, но как раз вот это повышение цен, оно и приведет в итоге к тому, что население будет оплачивать полностью ту стоимость электроэнергии, которая является экономически обоснованной. Государство не хочет платить? Ну, это вопрос уже, наверное, государства. Хорошо. В каких случаях выгодно покупать и устанавливать двухзонные счетчики? Я так понимаю, что он считает отдельный тариф днем и отдельный тариф ночью. Да, для большинства э, семей, для большинства квартир на сегодня mm -hmm. установлены однозонные приборы учета, но уже есть возможность использовать многозонные да. приборы учета. Они бывают двухзонные и трехзонные. Mm -hmm. а, в принципе, вот практика показывает, что 95% клиентов, которые в городе Киева используют многозонный учет, у них установлен двухзонный, двухзонный учет. Двухзонный, день-ночь? А, да, день, ночь. Ночь. Трехзонный, это так называемый пик полупик и ночной тариф он это более специфичный пик топика да, объясните это с 8 утра до 11 вечера и с 8 вечера до 10 вечера это пик, пик там электроэнергия самая, дороже, самая дороже да чем угу. обычный тариф в дневное время тариф обычный применяется полупик. в ночное скидка 60 процентов угу. немножко такая специфическая схема расчетов поэтому для большинства более удобных двух зон День-ночь. да день ночь с 11 вечера до 7 утра применяется ночной тариф Скидка составляет 50% от обычного тарифа. В дневное время применяется обычный тариф, такой как в однозонном учете. А насколько это выгодно? То есть, ну, если говорить о месяце, какая это будет экономия от обычного счетчика? Если, например, взять потребление квартиры порядка 300 киловатт, это по городу Киеву чуть-чуть выше среднего потребления. А вот, то в год экономия может составить где-то до 500 гривен. До 500 А сколько да. стоит сам счетчик? А если говорить вот о стоимости однофазного, который наиболее распространенный угу. счетчик, с установкой вот мы только. Услугу предоставляем клиентам суммарно за 1200 гривен. То есть речь идет о, о, трех о годах, сроке окупаемости где-то полтора-два года. Ну, полтора -два. Нужно, Ну, два года, да. Нужно ведь говорить о том, что в сентябре следующее повышение цены и, соответственно, быстрее окупится. Быстрее окупится. Плюс, если человек применяет многозонный учет, есть смысл максимально перевести потребление электроэнергии в ночное время. Чем больше потребляется в ночное время, тем это будет выгоднее. По статистике... То есть, могу, например, стирать ночью, стирать ночью? ночью. Машину. Нет, не гладить. Почему? Посудомоечную машину ставить, то оборудование, которое много потребляет. Посудомойка, стиралка, подогрев, электроотопление многие используют. Вот это все включается ночью, и тариф В других городах, считается, президент такая же? тарифы и логика этой услуги точно такая же. Uh -huh. Там стоимость может быть, там счетчика замены немножко отличаться, а в принципе uh -huh. хорошо. Даже. Вот устанавливаю такой счетчик, необходимо получить разрешение, например, от Киевэнерго. И, например, и это может устанавливать только представители Киевэнерго, или это может, могут делать другие фирмы? Uh -huh. Uh -huh. Скажем так, не то чтобы разрешение, но без энергопоставляющей компании это сделать нельзя. Почему? Потому что uh -huh. мы должны, как энергопоставляющая компания, опломбировать счетчик. Ну, старый снять с учета, новый uh -huh. опломбировать, uh -huh. и дальше uh -huh. изменить условия договора для такого клиента, чтобы он рассчитывался по многозначенному зонному учету. А, как долго стоит ждать мастеров и как оформляется? Это нужно перейти, например, в Киевэнерго, заказываешь и мастер вам говорит. Если, да, будет. говорим о нашей компании, обращается клиент центр обслуживания, заказывает услугу, мы помогаем выбрать тот тип счетчика, который конкретному mm -hmm. клиенту подходит под параметры его подключения mm -hmm. квартиры. И на, на сейчас ну, где-то 2-3 недели, не больше, срок, когда mm -hmm. можно будет выполнить заявку и обеспечить этой услугой клиента. Как правило, когда идет этап повышения тарифов, то количество обращений таких Резко увеличивается, но мы тоже к этому готовимся, понимаем, что спрос на эту услугу будет сразу возрастать. Mm -hmm. То есть готовся они? Совершенно верно. Готовься они летом. К тому же, у нас практически такой февраль похож был на лето, пару. Ще дні назад, ну сьогодні снег. Ну, в принципі, все здається, розібралися і на всі питання отримали відповіді. Тож, на жаль, будемо чекати на підвищення тарифів, але з іншого боку, будемо готуватись, і будемо озброєні, і тепер знаємо, як зекономити. Що дійсно, я, наприклад, про це не знав, що ну дійсно можна вночі і прати, і там мити посуд, і ще якісь там ну принаймні заряджати свої гаджети. Також звичайно, вночі заряджаються речаться роблять. І це буде дешевше. Нагадаю, що у нас в гостях був Євген Бушмо, фіхівацький енергію, комерційний директор цієї компанії. Далі.